Добрый день. Меня зовут Манелов Евгений, я из Подмосковья. Этот отзыв я хочу написать Алексею Сахненко, прекрасному целителю, к которому я ранее обращался уже. У меня значительные улучшения пошли. Я решил продолжить это, так как за один раз не всегда удается убрать многочисленные заторы, которые появляются у нас на различных этапах жизни. Эти моменты, они цепляют нас, мешают нам жить дальше на подсознательном уровне. Алексей проработал меня повторно, нашел дополнительные моменты, которые были прописаны в моем подсознании, убрал их. Сейчас мое самочувствие значительно улучшилось. Меня мучил кашель долгое время, неизвестного происхождения. Сейчас он пошел на убыль. Это очень волшебно, конечно, когда мучаешься много лет, ничего не помогает. И тут буквально за 2 проработки удается сделать такое, что невозможно сделать за несколько лет. Конечно, официальная медицина может быть и нужна в определенных моментах, но она многого не может. И только такие специалисты, как Алексей Сахненко, могут помочь. Обращайтесь, у кого есть какие-то проблемы, он вам обязательно поможет. Спасибо тебе, Алексей. Всего доброго.